А, добрый вечер, вторник, 8 вечера. А, как всегда, школа Перо 15, Перо 19. Я надеюсь, меня хорошо видно, слышно и а, интересно. Я Элина Кузнеченко, Сегодня очень интересная тема, и я взяла такую, мне хотелось поговорить о том, как располагать себе людей, как, как за несколько минут буквально да, завоевать доверие и внимание человека, потому что наш бизнес, он, конечно, вот, он, конечно, успешно и развивается, когда у нас есть много общения, когда вокруг нас какие-то люди новые появляются, расширяется этот круг общения, да, много рекомендаций, тогда он успешный, тогда у нас все получается. Но для этого нужны некоторые качества, которые помогут вам привлекать людей к себе, к своей, к своей личности, да, свою структуру, к своему бизнесу. Но э, эту тему мы чуть-чуть позже начнем, потому что к ней есть презентация, а сейчас я бы хотела поговорить о, о, о суперакции. Э, дело в том, что компания, мы знаем, у нас такой маркетинг, компания нам регулярно дает суперакции, два раза в месяц. У нас два раза в месяц меняются подарки, два раза в месяц у нас есть суперакции, но эта суперакция просто особенная. Мало того, что подарки, которые нам компания предложила, они просто классные, прекрасные, класснючие. Да? Вот сейчас я включаю демонстрацию, и мы еще раз посмотрим на наши подарки. Так, где моя демонстрация? Вот они подарки. В чем же ценность да, вот этой конкретно суперакции? Но мы знаем, что, как правило, Компания обычно дает нам 4 или 5 подарков из 7. Эта супер акция, она другая, она э, объемная. Здесь мы получаем, выбираем с вами 6 подарков из 7 предложенных. Мало того, что продукт классный у нас в наличии и любимый всеми крем с ягодами годжи. Так вы знаете, крем парадно-выходной, который буквально с первого нанесения дает сияющую, красивую такую дорогую, богатую, успешную, скажем так, женщину, да, делает из вас. Вот. Крем, который всегда дает результаты в любом возрасте, с любой кожи, любого типа, то есть он без привязки. И я знаю, ну я, например, всегда делаю заказ, когда есть этот крем в подарках, потому что он достаточно дорогой и невероятно классный. Вот. Посмотрите, что у нас в подарках. У нас в подарках наша любимая олива. Продукт, который нужен всем всегда, в любое время, начиная от мала до велика. Я сегодня в группе выставляла разные результаты. И есть такой результат доктора, который там, проблему со стоматологией решил просто, применяя оливу на ранку за два дня. Да, Причем в таком восторге. Как знаете, врачи, они очень недоверчивые люди, у них свои протоколы, они привыкли лечить, так как их научили в институте, в академиях. Вот. И когда они получают такие прорывные результаты на натуральном продукте, на экстрактах, то, конечно, просто ну, их отзывы, они очень ценны для обычных людей, потому что люди до сих пор привыкли верить докторам. Uh, у нас с вами uh, еще один бат, тоже невероятный бат, бат Бузина Черная, такой комплексный, хороший. Сегодня в чате есть uh, отзыв Светланы Вознесенской, директора бюро 15, об этом БАДе, о том, что этот БАД прекрасно как бы чистит, восстанавливает не только бронхолегочную систему, а еще и лимфосистему, от которой зависит сегодня ну, практически здоровье каждой клетки, потому что лимфа – это наша канализация. Если плохо удаляются токсины, яды, шлаки, то, соответственно, мы не можем восстановить здоровье в полной мере. В подарках у нас с вами спрей для ротовой полости или для горлышка особенно ценный продукт, потому что это водный настой прополиса, причем сделан по уникальным технологиям. Мы знаем, что прополис просто так: это такие плотные эфирные фенолы, такие как бы эфир, ну вот, масла, такие смолы, да, которые не растворяются в воде. Вот если вы положите его в воду, он так и будет лежать в воде. Как правило, Целители, там люди, которые занимаются пчеловодством, пчеловоды, они его либо там как бы кладут чуть-чуть там, ну капельку в рот, если нужны какие-то там, да, под ранки заживить, вот, и это тоже то ожогами, потому что очень сильный продукт, а, либо растворяет его в спирте, но в спирте прополис сохраняет где-то, ну, 5% полезности. А вот водный раствор – это специальные технологии, дорогостоящие, которые может владеть только крупная компания. И а, мы с вами обладаем продуктом, который находится в водном, э, таком водном растворе, да, прополис, причем он сохраняет более 90% своих свойств. А прополис, как я вам хочу сказать, он убивает более 700 видов бактерий, вирусов и грибов. То есть это природный антибиотик, который щадяще относится к нашим клеткам, к нашим, к нашим полезной микрофлоре и при этом уничтожает все, все патогены. Это тоже в подарках. Кроме того, мне, как бабушке, которая имеет двух маленьких внуков, этот продукт особо ценный, потому что, знаете, вот у меня внук и внучка, и внук, он Вернее, внук, он такой, ну, может и потерпеть, он же мальчик, да, вот он там да, может и глотнуть что-то горькое. А внучка ни в коем случае, она принцесса, ей нельзя ничего плохого в рот забрызгать. А этот прополис, <laughs> а этот спрей она берет сама с радостью, сама ä, брызжет, брызгает, брызгает волошкой, если там какие-то есть ангинки, там стоматит и так далее. И ä, буквально 2-3 применения мы получаем идеальные результаты. Вот буквально недавно... Ну, в середине июля где-то в десятых числах была такая вспышка непонятной инфекции, такая однодневная, знаете, как рвота, температура, и с нашим продуктом олива спрей для с прополисом и и протек жидкий, да, мы справили за один день, вот за сутки. Что у внука, что у внучки, настолько классная наша продукция, вот. И это все подарки. В подарках у нас э, шикарный шампунь, да, э, бактерицидный шампунь, который делает волосы сияющими и гладкими, который помогает справиться с перхотью, если у кого-то есть, да, такой. Э, Причем этого флакончика шампуня, если человек пользуется один, хватает где-то на полгода, настолько он концентрирован. Это столько он его его нужно мно, совсем немножко для того, чтобы вымыть голову. И я вам хочу сказать, когда мы начинаем пользоваться шампунями и рсах, то мне, например, не нужно мыть голову каждый день. Я в лучшем случае мою даже в жаркое время голову два раза в неделю, и я имею всегда хорошие волосы, пышные, ни жирности никакой, блестящие. То есть вот просто это это просто роскошь. Ну и э, два таких литровых, две литровые упаковки э, наших подарков – это э, гель для душа «Сирень», да, э, тончайший аромат э, геля для душа, в, в составе которого максимальное количество мыльного ореха. А мы знаем, насколько мыльный орех полезный для нашей кожи, он сохраняет ее PH, он восстанавливает эту PH, он э, сохраняет вот эту мантию, знаете, э, вот, на нашей коже, которая обеспечивает правильную защиту, да, вот такую, скажем, кислотную мантию. И э, гель для душа сирень, э, он, поскольку там много мыльного ореха, он и бактерицидный, он и фунгицидный, и если мы постоянно пользуемся этим гелем, то у нас какие-то мелкие папиломки отваливаются, там рамки, они не, даже не появляются, кожа имеет э, гладкий, упругий, тоже такой здоровый вид, вот, а здоровая кожа, это хорошие хороший защитный барьер для нашего организма ну и последний продукт которым я сегодня скажу два слова это антижир любимчик честно скажу я вначале его даже не поняла потому что оказывается у него есть своя особенность он любит горячее но сейчас с антижиром уборка на кухне это наслаждение это без перчаток это буквально мгновенно там несколько минут пять минут и ты имеешь чистейшую поверхность там надпи печки, да, там на шкафах, на этот, чистые, чистые сковородки и э, там, кастрюли. Особенно, знаете, здорово, когда ты жаришь рыбу или пользуешься селедкой, там чистишь селедку, вот, да, казалось бы, эти запахи мгновенно исчезают и э, Настолько уже привык к этому удобству, что я не представляю, да, вот я не представляю свою жизнь а, без нашей великолепной продукции. И у нас такие подарки. И вы, делая заказ всего лишь на 4 балла, всего лишь на 4 балла, выбираете 6 подарков. Делаете заказ на 6 баллов, а, на бесплатную доставку, да, у вас 7 подарков. То есть сумма подарков, вы можете взять все подарки, видите, все 7. Да, просто делая заказ на 4 балла. 4 балла для тех, кто не знает, это 2880 гривен, ну, как бы от этой суммы, и, и, и мне пишут, что поменяли крем. Да, я вот не, обратил, не успела узнать, что у нас есть замена, но я вам хочу сказать это еще круче, потому что так, ага. Крем под глаза дали. Ну, ягоды, кто успел, тот наслаждается ягодами. Кто не успел, будет наслаждаться кремом специальным кремом для век, где пептиды, пептиды дроны. И этот крем вообще невероятный. Его тоже всего 50 мл, но его хватает где-то на 7-8 месяцев применения ежедневного. Как крем для век, под глаза, вот этот морщиночек. И я вам хочу сказать, что... Ну, еще раз, если вы успели получить крем, взять по -по -по в подарках крем Ягоды Годжи, вы счастливчик. Если вы не успели, вы еще больше счастливчик, потому что в руках у вас еще более крутой крем и еще более дорогой. Вот. Спасибо компании за такую супер акцию. Но что я хочу сказать еще? Таких подарков, таких супер -акций, где мы получаем 6 подарков на минимальную сумму заказа бывает не так часто, бывает очень редко. Но за на, вот на моем веку за э, шестой год работы это только второй раз. Поэтому э, вот сегодня у нас в группе был такой ролик. Э, я э, нашла это уже в Инстаграме такая интересная была заметочка, что если ты хочешь э, вот э, если ты хочешь увеличить свои доходы то э, рост на личности это рост личности то есть рост на личности это рост личности а что это значит в нашей компании когда у вас есть такая супер акция то вы можете просто вот буквально сев э, за рабочее место, да, там компьютер, телефон, тетрадка, ваш список знакомых, просто обзвонить людей и сказать, что у нас уникальная возможность. Такое только второй раз за все время пребывания компании на Украине. Сегодня на маленький заказ ты можешь получить вот такие уникальные подарки, целых шесть. 6 не три не 4 а 6 подарка и что сделает с вашим ростом на личности это супер акция можете себе представить вы сделаете статистику вы сделаете правильные вещи вы поговорите с людьми без наезда без навязывания вы обязаны скажи я прямо себя буду плохо чувствовать если я тебе про это не расскажу ты решай как хочешь, вот. Но таких возможностей бывает очень-очень редко, поэтому просто воспользуйся. Кроме этого, для роста вашей наличности компания дала акцию на целую неделю, не три дня, как обычно, а целая неделя. Поэтому обязательно обратите внимание на вот эту суперакцию, да, на ее ценность. Хотите увеличения доходов, меняйтесь сами, учитесь говорить с людьми. Изучайте продукт, попробуйте его, если вы новичок. Если не знаете, скажи, спонсор, расскажи мне, как про эти продукты рассказать, для того, чтобы я мог обзвонить всех своим и сказать, какие у нас сейчас классные подарки. И таким образом и э, рост вашей личности, потому что вы будете делать правильную работу, э, вы будете говорить с людьми, вы будете учиться этой работе, и при этом статистика однозначно даст результаты, и вы сделаете хороший прирост своей наличности. Потому что компания, у нас сейчас идут выплаты премии, и мы знаем, что компания нам платит наличными деньгами на наши карты, на наши расчетные счета, и мы получаем их не какими-то товарами и бонусами, мы получаем наличными деньгами, которые можем распоряжаться по своему усмотрению. Доходы в компании в САХ очень высокие. И люди, которые сюда вкладывают время и усилия, даже минимальные зарабатывают очень хорошие деньги. Поэтому обратите внимание на ценность этой суперакции, сделайте хороший товарооборот, будьте в высоких квалификациях, потому что делая товарооборот, вы поднимаетесь по карьерной лестнице, а соответственно увеличивается ваша скидка и увеличивается ваша премия, то есть процент вашей премии. С такой суперакцией, кто планировал стать лидером, просто обязан стать лидером, потому что просто вот что нужно сделать? Вы знаете, эта работа четко просчитывается. Если вы сели звонить людям, каждый пятый будет ваш с заказом. Но вы будете удивлены, насколько вот ваше доброе сердце и правильный, скажем, настрой дадут вам другую статистику. Не каждый пятый, а каждый второй, третий. Ну, может быть, третий. Я помню, когда мне нужно сделать какой-то там, знаете, такой рывок, я садилась и там 2-3 дня обзванивала список, и всегда у меня получалось то, что я планировала. Но я потом все думала, Эля, ну какая же ты кажется, молодец. Но если бы ты так работала каждый день, и ты была бы уже давно миллионершей. Поэтому просто послушайте мой совет, сделайте, воспользуйтесь. Ценность этой суперакции невероятная. Поэтому всем желаю достижений, успехов. Так, я пока остановлю суперакцию. Всем желаю классных товарооборотов, потому что есть что предъявить, есть что показать людям, есть показать есть что, о чем сообщить, да, вот как бы так с большим удовольствием, потому что действительно в другое время у них не будет такого шанса. Воспользуйтесь этим шансом сами.